Друзья, мы с вами совсем неожиданно, на ночь глядя, можно сказать, оказались в Саукрасте. Город у моря у нас по аналогии с Юрмалой, только в противоположную совсем сторону. Я здесь, к своему стыду, могу сказать, была, наверное, 2 раза в жизни. Хотя от Риги это всего 45 минут, но как-то в эту сторону меня не тянет. Я привыкла к Юрмале. Но сегодня я оказалась здесь, поэтому я решила поснимать, показать вам, что здесь вообще происходит, как здесь все выглядит. Море у нас с вами впереди, прямо по курсу. А здесь слева расположен морской парк. Так и называется, Юрес Паркс, морской парк. У нас в Латвии сейчас выходные длинные, потому что у нас Лиго, праздник солнцестояния. И по всей стране у нас какие-то мероприятия, праздники. И я так понимаю, что здесь в Саукрасте тоже будет сейчас вечером какое-то мероприятие. Посмотрим, вроде как маркет какой-то, ярмарка. Я смотрю, что здесь все украшено. Видите, впереди какая-то как фотозона. Вообще на Лиго по традиции плетут венки, поэтому здесь, видимо, все в цветах в эту тему. Можно пофотографироваться. А здесь как будто бы для костра, да? Ну, конечно, я не думаю, что в парке будут сжечь костер. Скорее всего, на пляже. Но сделали такой декор, потому что тоже по традиции ночные костры. Предлагаю нам прогуляться до моря, посмотреть вокруг, что к чему. Кстати, кофейный аппарат сколько здесь стоит? Здесь у нас стоит, всего лишь евро 20 можно будет потом взять, хотя я сейчас стараюсь от кофе немножко отказаться. Кстати, увидела здесь такую табличку и вспомнила, что у меня в комментариях спрашивали, какая температура воды на Балтике. И вот здесь как раз написано, что температура воды 17 градусов сейчас. Холодненькая. Ну, для меня у нас на море всегда ледяная, в принципе, вода. Я очень редко купаюсь. Много у них тут, кстати, разных мероприятий. Целая афиша. И концерты, и какой-то праздник города. Много музыкальных каких-то мероприятий. Даже балет. И здесь есть инфоцентр, но он сейчас закрыт, потому что он до 5, а сейчас уже далеко не 5, часов 8, наверное. Так, ну что, я надеюсь, видно, очень светит солнце. У нас, я вижу ярмарку, она расположилась здесь слева. Вдоль этого парка, я так понимаю, и на площадке внизу. Ну, давайте немножко пройдемся. Ой, здесь такие классные дорожки сделаны, смотрите, чтобы прогуливаться. Здесь нет такого променада, как в Юрмале, но зато здесь вот такой, как парк. Наверное, здесь проходят разные мероприятия. Я, наверное, немножко не туда пошла, мне, наверное, нужно налево сначала. Одежда есть разная, красивая. Детские вещички, какие милые. Судя по всему, началось само мероприятие. Я слышу, в микрофон что-то рассказывают. Там приглашают всех танцевать народные танцы. Мне так нравится, кстати, этот парк. Здесь эти классные дорожки. И одна из них ведет в симпатичный ресторан. Называется терраса Коста дель Сол. С очень классной, кстати, террасой, да. Все в цветах, деревянные столы. И прямо море у нас справа. А здесь волейбольная площадка. Пляжный волейбол. Надо же, я открыла для себя Саукрасте. Можно будет сюда приезжать, прям на террасу даже. Очень мило. Ладно, пойдемте назад, посмотрим еще маркет. Наше народное гуляние. Ой, какой красивый хлеб. Очень красиво, с чесноками, с васильком. Так, а здесь у нас мед. Дажаду, зеду из разных цветков, да, как правильно? Мыло, видимо, ручной работы все. 3,50 евро. Домашнее мороженое. Какая вафля красивая.
Ой, здесь, видимо, плетут венки. Можно сплести и, наверное, купить его из разных цветов. Ну что, надо выйти на море? Здесь, конечно, море другое, не такое, как в Юрмале. Пляж более дикий, можно так сказать, песок более темный. И, конечно, море более настоящее. Море здесь, конечно, намного лучше, чем в Юрмале, намного. Сразу глубоко. В Юрмале нужно еще километр идти вдаль, чтобы стало глубоко, потому что везде по щиколотку. Я хочу сюда приехать купаться. Просто когда будет пожарче, потеплее вода, я сюда приеду обязательно на день, провести на море, накупаться. Здесь, конечно, просто красота. Какие красивые тут розы. Прям свежак. Шикарные.